Muin Tadzhik Gafurov. Друзья, Муин Гафуров против Валтера Замора. Смотрим. Причем, если мы говорим о карьере Муина Гафурова в One Championship, то он реально добирался до самых высот. Он дрался с такими парнями, как Кевин Биллинган, например. Дрался с Рисом Маклареном, правда, обоим проиграл, но также многих там и победил. Ну, даже если, опять же, повторяюсь, взять его последнее поражение Джона Линнекера, мы все прекрасно знаем, кто такой Джон Линнекер и как он здорово выступал в свое время в UFC. Хорошо, Муин попал сейчас с рук, продолжает давить. Неплохой удар в ногу в исполнении Заморы. Ой-ой-ой, опасно, опасно. Очень жестко атакует руками Муин Гафуров. Да, поджал сейчас к сетке Муин Гафуров. Пытается плотно контролировать. Да, Замора, конечно же, для нас представляет такую темную лошадку. Действительно, Коста-Рика, ну, что мы о ней знаем? Ну, есть футбольная сборная. Да, неплохая, да. Такая колючая. Но что касается... Неплохо играют в волейбол, кстати, особенно девочки. Говорят на испанском языке. Вот, тоже хорошо. Ну и, по-моему, считается одной из наиболее в экономическом плане развитых стран Латинской Америки, Коста-Рика. Ну, оно и название такое, богатый берег. Поджимает Муин Гафуров. Хорошо по туловищу. Хороший удар. Но Замора неплохо попадает с правой руки, приглашает Гафурова атаковать. Попытка пройти. Успешно. Да, есть перевод. Оформляет тейкдаун. Муин Гафуров. Пытается законтролировать ноги соперника Гафуров. Да, и в принципе у него это фактически удалось ему фактически. Продолжает он контролировать ноги оппонента. Забирает спину. Здесь пытается выйти из этого положения как-то Замора. Да, и говорят секунданты сейчас, что спину как раз-таки отдавать не нужно. Нужно разворачиваться. Хорошо. Да, говорят, не бей, разворачивайся. Саморе. Стомпа использует Гафуров. И еще раз. Но, по-моему, по канвасу оттоптался сейчас. То есть удалось избежать опасности в этом плане Вальтеру Заморе. Хорошо работает коленом Муин Гафуров. Очень амплитудно. Посмотрел на судью Валтер Замора, мол, ну, действий никаких нет. Прихватывает сетку, не заметил этого рефери. Причем странно, что не заметил, потому что как раз он находится рядом с этим эпизодом, именно с той стороны. Менее 2 минут до конца первого раунда. По-прежнему идет очень вязкая борьба. Перевод мог бы состояться. И все еще контролирует спину оппонента Гафуров. Да, и очень неуступчив пока что в первом раунде Замора. И вот несмотря на то, что крутит и вертит его Муин Гафуров, тем не менее окончательно завалить и вот так вот растянуть на стиле не дает себя Вальтер Замора. Ну вот сейчас так подзадышал немного, но опять же это может быть такое мнимое впечатление. Хороший, кстати, удар сейчас был рукой по корпусу в исполнении Муина Гафурова. Одобряют действия своего подопечного Вальтера Замора секунданты. Но в целом он неплохо защищался. То есть он, по сути, кроме этих бросков, ничего сопернику сделать и не позволил. Да, продолжай бить, ему говорят секунданты. Вот здесь хороший. Отличный перевод. А вот тут же прибирает шею соперника на гильотину. Валтер Замора. Нет. Ну, не тот случай, да, чтобы ноги удушить. расцепились, поэтому захвата никакого не будет, удушения. О, мощно попадает справа. Ну, по крайней мере. А вот здесь достал. Но при этом Замора, посмотрите, да, продолжает идти вперед по туловищу. Опа, зацепил. И колено в прыжке. А это был такой вот финт, судя по всему. Да. То есть показал, что мне больно, давай иди атакуй. И тут же колено
Тоже хитрость, да, военная, тактическая? Латиноамериканская. Именно. Контролирует сейчас. Так, из разворота после гонга ударил Муин Гафуров. И говорит рефери, что надо меня слышать. Муин Гафуров. Второй раунд у нас, друзья. Тем временем Муин Гафуров, представляющий Таджикистан, сражается с Вальтером Заморой. Поджимает сейчас Вальтер Замора. Раздергивает джебом. Перекрывается от встречной атаки. Подлавливает ногу и тут же по корпусу бьет с дальней руки Муин Гафуров. Хорошо. Неплохо джебом зацепил сейчас костариканец. Ну и Гафуров попытался тут же ответить. Хорошо, с разворота рядом было. Вновь сокращая дистанцию, пытался с зацепом перевести соперника. Муин Гафуров, не получилось, и вновь работа около сетки. Да, отличный амплитудный бросок. Оформляет перевод в партер. Есть тейкдаун в пользу Муина Гафурова. Ну и что, попытка зайти в фолл-маунт, обойти защиту. Нет, не дает, не пускает Вальтер Замора. Да, вытаскивай голову, говорят сейчас о Заморе. Ну, еще надо это попробовать сделать. Достаточно плотно прихватывает сейчас Муин Гафуров. Не достаточно плотно для того, чтобы задушить, но чтобы удерживать, сил хватает. Застопорилось немножко дело. Ну, дышать есть чем, зазор имеется, но... Да, доставай голову, опять же говорят Заморе его секунданты, пока что не получается. Вроде бы и ничего страшного, и в то же время изменить ничего нельзя. Пока, во всяком случае. Но если все так будет продолжаться, конечно же, рефери вмешается и переведет обратно в стойку. Но пока никаких активных действий мы не видим ни с одной, ни с другой стороны. Да, достал все-таки голову, о чем мы просили секунданты. И говорят, доставай голову и тут же переходи к атакующим действиям. Попал в пах. Нет, все в порядке с Вальтером Замора. Он может продолжать. И опять. Еще один тейкдаун оформляет Муин Гафуров. Ну а вот теперь уже Замора начинает Да, пытается душить, кстати. Растянуть пробует одновременно. Ну, Муин Гафуров опытный боец. Он часто бывал в самых сложных ситуациях. Я думаю, ничего серьезного сейчас для него не случится. Да, при всем при этом, опять же, смотрел различные обучающие видео по выполнению гильотины, в частности, уроки Дауда Адаева. И он как раз говорил о том, что вот так растягиваться сильно не нужно. Идет скручивающее движение как раз. Вот это основное. А тут Замора пытался растянуть, и поэтому, в общем-то, Гафуров спокойно освободился. Борьба в стойке. Колено в корпус бросает Муин Гафуров. И все, расцепились. Дистанция вновь дальняя. Да, бьет боковой и тут же прямым ударом с передней руки встречает Вальтер Замора. А Замора-то очень непрост оказался. Казалось бы, да? Да, Замора непрост, совсем непрост, как в одной песне пелось. Да, побоксируй чуть-чуть. Говорят, Заморе. Правый сбоку в блок в исполнении Гафурова. Пытается давить и набрасывать удары. Замора по мере сил. С разворотом, ну да, вскользь немножко.
Поднаелись парни, устали, но надо работать еще 40 секунд. Опасное колено было в исполнении Заморы. Попытка пройти. Вальтер все четко контролирует. И, по-моему, у Замора-то больше сил осталось даже, чем у Гафурова. Бэквист мимо цели в исполнении Муина Гафурова. И попробовал поймать на удар снизу. Муин Гафуров. Не получилось. Тут и у Муина силы тоже не безграничны. Нужна как воздух, судя по всему, это передышка. Но вот сейчас побросал Муин несколько ударов. Часть из них пришлась в цель. Но, тем не менее, устойчив Замора. Последние секунды. И все переходит в третий раунд. Пока все. И очень тяжелый третий раунд ожидает обоих. И мы видим, как тяжело возвращается медленно Муин Гафуров в свой угол. Передней рукой. Гафуров явно пристрелялся, а вот Замора, похоже, не до конца восстановился. Удар коленом в прыжке с разножки в исполнении Муина и попытка бороться. Да, вот не совсем понимаю, зачем Муин решил бороться, когда у него в стойке все прекрасно получалось. А борьба... Разбит нос у Вальтера Заморы. Обильное кровотечение пошло. Так и есть. Что, конечно же, будет чинить ему дополнительные препятствия в дыхании. И еще один перевод в партер оформлен. Есть тейкдаун. Так, подожди. И рассечение. Тут, по-моему, и нос, и сечка. Но Замора очень прилично пропускал за эти первые минуты третьего раунда. И тут, в общем-то, не мудрено было и посечься. Вот поэтому я не понимаю, зачем Муин пошел бороться. Он соперника начал просто разбивать в стойке. И я думаю, что еще там несколько таких ударов, и, возможно, что-то бы и случилось. Ну, возможно, где-то тоже подсели резервы и решил вот таким образом сменить немного направление и поработать по-другому. Тем более, вроде бы все как бы получается. Пусть не удается, да, сокрушить, смять, там, снести, но, тем не менее, контроль сейчас за Муином Гафуровым. И пока что нет поводов для серьезного беспокойства, если говорить о действиях представителя Таджикистана. Еще один тейкдаун. Да, хорошо. Вот здесь надо еще немножко законтролировать. Да, и тут же несколько ударов выпускает Замора. О, прошу прощения, Гафуров, конечно же. Которая, может быть, стала бы каким-то, наверное, спасением для Вальтера Заморы. На шальное попадание надежды ему бы подарила, но нет. И вот здесь пытается использовать один из последних шансов. Замора не получилось. Легко освободил шею Муин Гафуров. И вот теперь уже Заморе нужно вставать или что-то делать здесь. Да, по-прежнему контроль за Муином Гафуровым. Обойти защиту пока что. А нет, одну ногу все-таки высвободил Халгард. Вот бы и вторую тоже вытащить. Последняя минута. Ну, что я хотел бы сказать. Подводя такие предварительные итоги в этом поединке, не подарок сеньор Замора. Это согласен со мной. Да, абсолютно точно. Вот опять же... Какой бы ни была экзотическая Коста-Рика в плане ММА. Замора оказался очень крепок. Хорошо. Ой, здорово. Прогибом запустил. Хорошо. Так, ведут по времени Вальтера Замору. Говорят ему, сколько секунд осталось. Потерпеть. Да, ну чтобы все-таки проиграть решение. И это тоже будет достойно. Да, очень. Все. Потому что Муин Гафуров все-таки очевидно. And ladies and gentlemen, after 3 hard-fought rounds, we go to the judges' scorecard for their decision. All 3 judges scored the same. 30-27 for your winner by unanimous decision. 30-27. Единогласное решение судей. Tajik Gafura. Ну, абсолютно ожидаемое решение. Поздравляем Муина Гафурова. канали мо дар сомонаи YouTube ҳамнаво обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош.